Добрый день, уважаемые участники круглого стола. В первую очередь разрешите от имени организаторов этого круглого стола и организаторов научно-практической конференции вас всех поздравить с наступившим Новым годом и со всеми праздниками, уважаемые коллеги. И сегодня мы начинаем наш круглый стол. Круглый стол, мы его в формате проведем также, круглого стола. И думаю, что не только сегодня будут выступающие, да, говорить о тех направлениях, векторах развития вообще системы образования, да, в контексте исследовательской и проектной деятельности обучающихся. Ну и, уважаемые участники круглого стола, вы будете, сегодня выступать в качестве активного участника, и если у вас есть выступление, то мы это услышим. И если есть вопросы, то пожалуйста, активно задавайте вопросы, мы постараемся на них ответить, да. Но сегодня круглый стол, он пройдет в два блока. Первый блок – это исследовательская деятельность, исследовательская и проектная деятельность обучающихся как фактор повышения качества образования. И второй блок – это модель реализации учебного курса «Индивидуальный проект» в образовательных учреждениях Республики Саха-Якутия. Первый проект – это у нас будет, мы в основном векторе, получается, развития, повышения качества образования. И мы сегодня будем говорить вообще обновленных федеральных государственных образовательных стандартах, о тех достижениях в научно-исследовательской деятельности, которые достигают наши обучающиеся, о тех мониторингах, которые проводятся, и это о ключевых моментах сегодня мы с вами переговорим. Второй блок, он будет интересен всех образовательных организаций, поскольку там будут представлены лучшие опыты образовательных организаций по реализации учебного курса «Индивидуальный проект». Вы все знаете, что у нас мы работаем уже с 2009, да? По новым образовательным тогда мы говорили, да, а сейчас говорим про обновленные федеральные государственные образовательные стандарты. Плюс еще у нас федеральная основная образовательная программа в соответствии с федеральным законом образования в Российской Федерации вступила. И там прописано, что требование о том, что необходимо в старших классах на уровне 10 и 11 классов реализовать учебный курс «Индивидуальный проект», который направлен на развитие исследовательской и проектной деятельности обучающихся. И поэтому здесь мы в качестве лучшего опыта представим опыты трех образовательных организаций. И, конечно, обсуждение и вопросы обсудим. Сегодня на круглом столе принимают участие Яковлева Александра Васильевна, кандидат педагогических наук, проректор Малой академии наук. Чирусов Михаил Михайлович, подойдет доктор биологических наук, директор ЯНИСК Суран. А дальше у нас выступает Данилова Мария Прокопьевна, заведующий кафедрой естественно-научного образования ИРО и ПК. Алексеева Марина Петровна, заместитель директора по НМР Актемский научно-образовательный центр. Шредер Инесса Владимировна, учитель математики информационно-технологического лицея. И Уйгурова Линиана Евгеньевна. Очень красивое имя. Учитель истории обществознания Якутского городского лицея. Первое выступление все-таки будет мое, да, мы сегодня, как бы в продолжении уже сказанного, переговорим об особенностях реализации обновленных федеральных государственных образовательных стандартов в нашей республике. Особенности, мы все знаем, что по такой схеме мы работаем. Обновленные федеральные государственные образовательные стандарты мы во всех образовательных организациях и на территории нашей республики и по всей стране внедряем. И по этим требованиям, которые там прописаны, и вообще какая идея заложена, да, та идея, которая была, она сохранилась. Системно-деятельностный подход, как он был представлен в предыдущем ФУГОСе, так он представлен и в обновленных федеральных государственных образовательных стандартах. То есть системно-деятельностный подход, мы понимаем, что это совокупность двух подходов: деятельностный подход в обучении и системный подход. То есть все познается в деятельности,
но и если это заложено как система, или же наоборот, система, она работает только когда человек осуществляет некоторую деятельность. Поэтому в совокупности системно-деятельностный подход, который заложен за основу, получается, требований Федерального государства образовательных стандартов, говорят о том, что необходимо выполнить, 3 требования они предъявляют. Это личностные результаты, метапредметные и предметные. Но предметные результаты мы с вами прекрасно знаем. Личностные результаты – это направлены на развитие личности. Метапредметные результаты, они конкретизированы, метапредметные результаты в обновленных федеральных государственных образовательных стандартах. Все учителя, надеюсь, ознакомились. Мы по линии математики, как учитель математики, тоже просмотрел по своему предмету. И хочу сказать, что мне более стало понятно по те требования, которые предъявляются в метапредметном направлении. Что касается нововведений, что же все-таки нового в обновленных федеральных государственных образовательных стандартах появилось? Конечно, изменились учебные часы, нагрузки, появились новые учебные предметы. И сейчас обсуждается вообще изменение предмета, наименования предметов, название предметов. У нас как технология была, и его впоследствии сейчас пока еще думают о том, чтобы переименовать в труд, и в скобках там технология. Сейчас говорят о том, что необходимо внедрить новые предметы, не то что новые, а старые уже забытые предметы в обязательный перечень учебных предметов. Это учебный предмет как течение. Говорят о том, что много чего, по математике у нас появился новый курс теории вероятности и статистика, новый предмет появился, основы духовно-нравственной культуры. Сейчас ведут разговоры о том, чтобы у нас же много вопросов по истории, по предмету истории, и здесь говорят о том, что необходимо объединить и в дальнейшем там обсуждение и изменения в РИКАС и ФОП, федеральных основных образовательных программах, они будут уже в течение 3 лет, они тоже будут вноситься, это обязательно. И что самое главное, тут у нас появилось впервые, в обновленных федеральных государственных образовательных стандартах, это грамотности. Конечно, приводятся различные варианты определения функциональной грамотности, но мы сегодня хотим вам представить определение по Леонтьеву. Функциональная грамотность – это способность человека использовать приобретаемые в течение жизни знания для решения широкого диапазона жизненных задач в различных сферах человеческой деятельности, общения и социальных отношений. Все мы знаем, что когда мы говорим о том, что человек функционально грамотен, он тогда, когда функциональная грамотность, конечно, виды грамотности очень много. Информационная грамотность, цифровая грамотность и другие виды грамотности очень много. Но основными ключевыми по итогам научных исследований отечественной литературы, научных трудов отечественных ученых, мы все-таки на федеральном уровне говорим о том, что ключевыми по развитию функциональной грамотности человека являются эти 6 направлений, где читательская, математическая, естественно-научная грамотность представлена, и финансовая в том числе, и креативное мышление, и глобальные компетенции. Они являются основой. Далее, мы все знаем, что мы по этой методике проводили в рамках, получается, предшествующих мероприятий, тогда, когда у нас было все узаконено, когда у нас было до предъявления проектов обновленных федеральных государственных образовательных стандартов, все-таки были попытки на научной среде все-таки посмотреть, какие там у нас результаты по этим видам грамотности. И мы знаем, что в 2019 году наша республика принимала участие по этим грамотностям. Не по функциональной грамотности, но мы сегодня хотим предоставить итоги исследования по 3 грамотностям, которые проводятся международные исследования ПИЗа. Наша республика принимала участие, как я еще говорил раньше, в 2019 году и приняла участие 122 образовательных организаций из 642 тогда образовательных организаций нашей республики. И выборка была репрезентативная, поэтому можно сказать, что результаты
полученные результаты, этими результатами можно охарактеризовать всю систему образования нашей республики. На каком месте мы находимся по математической грамотности, считательской и естественно-научной грамотности. Эти отчеты у нас имеются, да, по каждым образовательным организациям и по тем округам, которые выделены. Здесь я бы хотел акцентировать ваше внимание, что по итогам исследования мы получили итог о том, что вообще по республике Саха-Якутия, дети, обучающиеся в республике Саха-Якутия, у них по математической грамотности показатели выше, чем по среднему по всему миру. Да, это на порядок выше, чем другие страны, средний показатель других стран и в целом по миру. А мы увидели, что у нас есть трудности по читательской грамотности и по естественно-научной грамотности. У нас на 2-3 балла ниже, чем по среднему, получается, по миру. Если вычленить отдельно образовательные округа, то есть нашу республику как отдельную страну, то вы увидите, что в международном исследовании в 2018 году, в 2019 годах мы бы занимали 28-ю, 29-ю строчку. В смысле, извините, это город Якутск как отдельно, если вычленить, как отдельную страну, и показатели по городу Якутску, то мы видим, чтобы город Якутск занял бы 29-ю позицию. Если отдельно вычленить республику Саха-Якутия, то он бы занял 43-ю позицию и находился между Мальтой и Грецией. Если отдельно вычленить результаты обучающихся арктических улусов, то мы видим, что здесь арктические районы, они представлены вот здесь, и 59-ю строчку, и находились бы между Коста-Рикой, Катар, а дальше идут Таиланд, Колумбия, Казахстан, Азербайджан и другие страны, да? Но мы уже не принимаем участие в международных исследованиях ПИЗа, поэтому на уровне нашей республики Министерством образования и науки было принято решение о том, что необходимо, исходя из методических рекомендаций Министерства просвещения Российской Федерации, проводить мониторинги по видам грамотности из существующих оценочных процедур. А у нас какие оценочные процедуры у нас независимые есть? У нас есть ВПР, у нас есть ОГЭ и ЕГЭ. Исходя из этого, конечно, в методических рекомендациях Министерства просвещения Российской Федерации было сказано о том, что оценивать необходимо обучающихся по видам грамотности, которые представлены здесь, уважаемые коллеги. Они оценивают, естественно, научную грамотность, математическую грамотность и вообще читательскую грамотность по видам, которые вы видите здесь. Например, вот по математике возьмем. Математику берут в образовательной, если одну образовательную организацию берут, всех обучающихся 4 классов, которые четвертых классов. Из 4 класса берут только задания, которые под 9.1 и 9.2. И анализируют, сколько баллов получили. А мы знаем, что там по 2 балла, да? А по математике 8 класса там берут задание 16. И таким образом формируется средний общий балл образовательной организации по видам грамотности. И так по естественно-научной и читательской грамотности. И мы, конечно, эти результаты сопоставили с теми результатами, которые получили в международных исследованиях средневзвешенные результаты по оценке модели ПИЗа. И говорим, что это, пришли к тому, что действительно результаты, они коррелируются. И то есть, иными словами, у нас с вами есть инструмент по оценке функциональной грамотности. А что такое функциональная грамотность в контексте сегодняшнего круглого стола, уважаемые коллеги? Мы понимаем, что функциональная грамотность именно, в школе же мы, когда изучаем учебные предметы, мы изучаем стандартные задачи. Реши уравнение, там, сделай что-то, пропиши, там, это. А жизнь, да, она нестандартная. Жизнь, в которой мы живем, она нестандартная. И здесь нестандартные задачи, нестандартные условия. А как его готовить в образовательных организациях такой жизни? Если, допустим, у нас есть определенные сложности, да, в учебно-методической литературе. И мы, конечно, поэтому, уважаемые коллеги, здесь очень важно детей готовить по научно-исследовательской деятельности. Они именно развивают функциональную грамотность, и мы далее увидим в тех образовательных организациях, которые занимают лучшие позиции по итогам научно-исследовательской деятельности в научно-практической конференции «Шаг в будущее», как к примеру, да, увидим те образовательные организации, и на самом-то деле показывают и хорошие результаты по всем показателям. Мы об этом еще сегодня немножко
переговорим, да. Ну, конечно, мы по итогам 2022-2023 года выявили те муниципалитеты, которые показатели по всем образовательным организациям прошли. Конкретно с этими результатами можно ознакомиться на сайте нашего Института развития образования и повышения квалификации, а также итоги исследования. Там, где механизм управления качеством образования, образовательные, там во вкладке деятельность, и результаты обучающихся. И там вы ознакомитесь со всеми результатами, и, наверное, если вас интересуют то кое-какие вопросы, вы на них, надеюсь, вы получите ответы. Но мы с муниципалитетами уже, с управлением образованием, здесь присутствуют коллеги, мы с ними уже обговорили, какие вот направления. Но я сегодня бы хотел остановиться тем, что вот те образовательные организации, которые именно показывают, что хорошо выполняют именно задания по видам этим грамотности, по функциональной грамотности, те и показывают, уважаемые коллеги, хорошие результаты и по итогам единого государственного экзамена. Здесь представлены, уважаемые коллеги, мы разбили образовательные организации по итогам исследования, да, то есть на категории. У нас 124 образовательных организации показывают ниже 50% выполнения этих задач. 308 образовательных организаций нашей республики, они находятся в диапазоне среднего уровня, и 156 образовательных организаций, они показывают лучшие результаты. И что удивительно, здесь очень много, на самом-то деле, образовательных организаций из населенных пунктов нашей республики, которые центральные, кроме арктических. Вот сравнение результатов выполнения заданий ВПР, оценивающих функциональную грамотность, с результатами единого государственного экзамена. Что нам показали? Нам показали, что те образовательные организации, которые показывают хорошие результаты, свыше 65% выполнения, то единый государственный экзамен у них тоже на хорошем уровне. Вот смотрите, например, вот оранжевым, синим показаны результаты общей доли обучающихся по результатам единого государственного экзамена, набравших меньше 149 баллов в сумме 3 предметов. Это, если, допустим, русский обязательный предмет, математику выбрал, и плюс еще какую-то информатику. То есть в сумме 3 этих предметов он набрал меньше 149 баллов. Их процент соотношения 25%. То есть успешных детей много. Остальные все набрались свыше 150 баллов. Но образовательные организации, конечно, которые показывают от 50 до 65%, мы видим уже здесь 41%, 42% примерно детей. Это уже почти половина, наверное, да? Детей, они набирают в сумме 3 предметов ниже 150 баллов, 49. А вот те образовательные организации, которые показывают, вообще плохо выполняют вот эти задания, да? Эти по итогам, когда они вырастают, да, допустим, в будущем, мы думаем, что у них будет 64% детей, они выше не набирают 150 баллов. По научно-практической конференции, в частности, вот мы вычленили, получается, участие в научно-практической конференции «Будущее» на Кихарде. И мы здесь видим, что образовательные организации с показателем выше 65%, у них, конечно, качество представленных работ выше, чем тех образовательных организаций, которые показывают ниже. Это только среди тех участников, которые там есть. Ну и процент, конечно, поступления в среднее профессиональное образование, высшее образование тоже. И, конечно, здесь мы приводим определенные. Мы это говорим для чего? Мы говорим, по результатам этого сейчас мы и проводим работу, чтобы сопоставить наши результаты, полученные по итогам ВПР 2023 года, с результатами международного исследования PISA 2022 года и посмотреть подвижки. Мы развиваемся или не развиваемся? И мы сегодня говорим о том, что действительно функциональная грамотность в контексте научно-исследовательской деятельности, она является основополагающим и необходимо не только, конечно, заниматься научно-исследовательской, это очень важно. И она действительно развивает обучающихся и повышает качество образования по всем результатам, мы видим, да, и по поступлениям. Я думаю, что здесь у нас мы опытные люди, я всех многих коллег здесь, которые присутствуют, знаю лично, и говорю, что в научно-практических конференциях участвуют, здесь появились много молодых, но здесь говорим о том, что
ежегодно одни и те же люди, которые занимаются с теми детьми. Вам, конечно, хотелось бы выразить огромную благодарность за ту деятельность, которую вы делаете, да, готовите детей по научно-практической деятельности, вы делаете очень важную, выполняете важную миссию, миссию педагога, да, который готовит детей к жизни. И в контексте вот этого развития функциональной грамотности является основополагающим. И здесь, конечно, мы должны не только вот готовить по научно-исследовательской деятельности, но уже и с 5 класса, с начальных классов у детей развивать функциональную грамотность. А какие инструменты у нас имеются по развитию функциональной грамотности обучающихся, уважаемые коллеги? Конечно, мы знаем, что инструментов очень много. Не то, что много. Сейчас стало немножко больше, чем тогда, когда мы работали 5 или 10 лет тому назад. Да? Сейчас в интернете, в пространстве сети интернет очень много задач, которые именно помогают развивать функциональную грамотность. И я думаю, что и там, кстати, я бы хотел сказать, что заложено очень много тем для исследовательской деятельности. Да? Если вы зайдете, и здесь мы представили несколько, получается, вот этих ссылок, по которым, которые рекомендованы, да, для использования в образовательных организациях. Это электронный банк функциональной грамотности Решеду, инструкция, ФИОКов на сайте ФИОКа, тоже примеры задач по ПИЗе, по оценке по школе. Их очень много на самом-то деле. И сейчас можно даже, вообще говорят о том, что многие же учителя спрашивают у нас, вот у нас учебник, тематика нашего учебника, да, она такая, а ФОП представлена совсем по-другому. А вот этот учебник, он входит в перечень учебников, по которым можно работать до 2025 года, да, допустим. То есть его можно использовать ли? Его можно использовать, но учитель, когда он делает, он, конечно, следует по федеральным рабочим программам, но тематику-то он подбирает сам, задачи подбирает сам. И поэтому вообще вот в деятельности учителя необходимо, нашей деятельности, уважаемые коллеги, необходимо вот и по оценке функциональной грамотности в течение каждого урока уделять особое внимание. Ну, я много чего не буду говорить, и в продолжение, уже сказал много, да, наверное, и в продолжении хочу сказать вам спасибо за внимание, и сейчас в продолжении нашего круглого стола мы как сделаем, уважаемые коллеги, будем сейчас задавать вопросы или будем потом после задавать вопросы? В конце, да? Ну, давайте в конце. Так, теперь слово предоставляется Яковлевой Александре Васильевне, кандидату педагогических наук, проректору Малой академии наук. Добрый день, уважаемые коллеги. Отрадно, что такой круглый стол у нас становится традицией нашей конференции. И мы уже, наверное, второй год, да, получается, обсуждаем проблемы исследовательской и проектной деятельности школьников. Вы знаете, что Малая академия наук является координатором этой системы исследовательской и проектной деятельности школьников в республике. И со стороны Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия мы определены ответственной организацией за мониторинг результатов исследовательской и проектной деятельности школьников в республике. Поэтому выступление будет традиционным, подводящим итоги 2023 года по участию ваших подопечных в этих мероприятиях, которые, значит, да, мы относим к перечневым мероприятиям, потому что вы сами знаете, у нас есть понятие распоряжения Министерства просвещения Российской Федерации о мотивирующем мониторинге муниципалитетов. Это первый нормативный документ, по которому оценивается качество, да, образования в муниципалитете, и приказы Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия, так называемые рейтинги школ. И все вот эти
скажем, да, мониторящие документы, по ним фактологический материал обрабатываем и анализируем в части проектной исследовательской деятельности именно Академии наук. Значит, может возникнуть, да, вопрос у большинства коллег, откуда берутся материалы, значит, какие данные мы берем. Значит, основным документом, исходя из которого, в общем-то, берутся данные, является государственный информационный ресурс о детях, проявивших выдающиеся способности, сокращенно ГИР. Координатором этой федеральной системы является Фонд «Талант и успех». Организаторы мероприятий, относящихся к перечням, вносят данные в эту систему, и эта система видна только нам, Малой академии наук и самому Министерству образования и науки нашей республики. Но для чего мы пытаемся доводить информацию о ГИР, о каких-то статистических данных и так далее, да, влияющих на рейтинги школ? Но для того, чтобы вы принимали соответствующие управленческие решения, это во-первых. Во-вторых, понимали, какие муниципалитеты у вас являются флагманами этой деятельности, да, в муниципалитете и позволяли, как говорится, да, на уровне республики, муниципалитета отрабатывать эту организационную модель организации дисциплины, такой как индивидуальный проект на уровне, так скажем, да, муниципалитета. Так, в целом пытаемся, чтобы больше людей узнало о ГИР, о перечнях мероприятиях, о существующем рейтинге, и то, что все это влияет в целом, получается, и на рейтинг главы, и на рейтинг, скорее всего, и финансирование даже, по-моему, части школ, агрошколы и так далее, да, фактически всех школ. Так, нормативные документы, на которые мы опирались при выведении этих данных, это 2 перечневых приказа за 2022-2023 учебный год и за 2023-2024 учебный год. Коллеги, вы наверняка с этими приказами должны быть знакомы. Так, и первое мероприятие, которое было внесено нами в январе месяце после прошлогодней конференции, это конференция Никия Харды. Значит, количество вы участников здесь на слайде видите. При этом, коллеги, да, обращаю внимание, когда мы сейчас отрабатываем с муниципалитетами об участии муниципалитета в республиканской конференции, иногда создается ощущение, что муниципальные этапы в муниципалитетах не проводятся. То есть отбираются отдельные школьники и затем в единичном количестве, да, рекомендуется для республиканского этапа. К сожалению, такие муниципалитеты у нас имеются. Поэтому по итогам работы этого года, муниципальных этапов и в целом муниципальных региональных координаторов, мы направим вам официальные письма в муниципалитете, да, чтобы нивелировать все те замечания, улучшить, да, какие-то предложения по качеству проведения муниципальных этапов. Прошу коллеги прислушаться к этим предложениям, замечаниям, чтобы наша конференция становилась из года в год все качественнее, и чтобы со стороны экспертов, как организаторы, мы не принимали замечаний, касающихся антинаучности работ, то, что оригинальности работ не хватает и так далее. Да. А все мы с вами понимаем, что количество всегда переходит впоследствии всегда на качество. Поэтому мы должны понимать, чем мы ответственнее относимся к муниципальному этапу, и даже на уровне школы и школьному этапу, тем самым, в общем-то, качество исследований школьников у нас повышается.
Так, ну, федеральные учреждения, школы РАН, отдельные тут, да, и по подсекциям здесь результаты тоже представлены. Коллеги, материал статистический вот этот я вам направлю, да, вы через муниципалитеты все это получите. Процент качества участия по муниципалитетам здесь тоже представлен у нас. Вы можете с этими цифрами более подробно ознакомиться. И здесь я привожу цифры, те цифры, которые персонально данные ваших обучающихся мы внесли в федеральную систему ГИР. Как вы видите, да, сумма достаточно. Так, ну, объяснять, для чего мы это делаем, для того, чтобы наши школьники получали баллы индивидуальных достижений, чтобы это электронное портфолио у них копилось, чтобы они, поступая в вузы, могли претендовать на стипендии президента Российской Федерации, получать рекомендации по дальнейшему сопровождению от вузов, каких-то ведущих вузов и так далее, да, поэтому с этой точки зрения, конечно же, попасть в перечень мероприятий и работать на качество – это наша главная задача, получается. Так, теперь без учета республиканской конференции, какие данные ГИР по 2023 году. Но, коллеги, да, благодарю вас за успешную работу в 2023 году. Мы сравнили эти данные с прошлогодним годом. Фактически у всех муниципалитетов, ну, у большинства, можно, наверное, сказать, идут повышение цифр по качеству участия. Ну, у кого-то даже, по-моему, чуть ли не в 3 раза, да, мы видим повышение качества участия, попадания в ГИР, и это свидетельствует о том, что вы обратили внимание, да, что существует необходимость именно участия в этих перечневых мероприятиях. Так, ну, здесь группами муниципалитетов идут северные и арктические улусы. Но, к сожалению, здесь ситуация сложная. Ну, понятное дело, у нас дело с финансами и так далее. Но, несмотря на это, в прошлом году мы попытались за счет финансирования целевого фонда будущих поколений поддержать 19 обучающихся из северных и арктических улусов, профинансировали их выезд. В этом году пытаемся отработать с Минарктики. Буквально вот вчера с Минарктики мне написали по поводу очного участия северных и арктических улусов, то есть они взяли в заметку, что необходимо, да, выделять отдельное финансирование и для приезда школьников сюда, Минарктики, и надеемся, что они обратят внимание на выезд и для участия в перечневых мероприятиях. Об этом с заместителем министра Михаилом Погадаевым осенью у нас был разговор, и надеемся, что финансирование в 2024 году для Севера и Арктики будет сделано. Дальше это промышленные районы, но здесь вы видите, да, буквально скачок вверх у нас сделал Нюрнгринский район, видим, да, в ГИР записи у них уже 44, из них 12 победителей получается. Так, далее идут у нас группа, ой, не очень хорошо видно, что ли, центральная, заречная и Вилюйская группа муниципалитетов у нас. Здесь у нас, ну, видим, да, цифры какие, довольно ощутимые, если сравните с прошлогодними цифрами. Ну, фактически, наверное, кое-где и в 3 раза тоже видим увеличение. Но лидирует здесь, в этой группе, получается, у нас горный, да, 26 у нас записей в ГИР получается. Так, это у нас ведомственные учреждения, министерства и город Якутск. Ну, город Якутск, понятное дело, у нас 73, ну и тут единичные, да, наибольшее количество Усунц. Так, здесь представлены уже эти цифры конкретизированно в разрезе школ, в разрезе конференций, в которых мы участвуем. Так,
И как мы видим, коллеги, да, в основном мы участвуем в одних и тех же конференциях. Видно, что это конференции, которые рекомендуются через конференцию Эникея Харды. То есть мы с вами организуем команды, мы их готовим, эти команды, да, Малая академия наук, вот как раз учебно-тренировочные сборы для выездов делает. Затем формируем команды, собираем руководителей, финансируем руководителей, чтобы они эти команды повезли и так далее, да. Поэтому ну, перечень, да, конференций абсолютно идентичный. Хотя мы с вами знаем, что в перечне больше 600 мероприятий, но мы постарались сделать отбор ну, наиболее, на наш взгляд, так скажем, оптимальных конференций, которые могут принять участие школьники республики. Здесь все у нас ну, по цифрам, да, перечислено. Вы можете посмотреть для себя тоже внутри муниципалитета анализ сделать, кто активно в этом отношении работает, какие школы у нас, в общем-то, не прослеживаются, да, результативность по муниципалитету. И есть задача перед руководителями образовательных учреждений, управления образования, вопрос финансирования, да, выездов. Это уже надо тоже поднимать на уровне муниципалитетов, думать, как, чтобы не все за счет родителей было, да. Эту часть тоже, в общем-то, стоит проговаривать, ставить в задачу уже внутри муниципалитета. Ну вот видите, да, я не буду комментировать каждый муниципалитет. Вы прекрасно, наверное, эту информацию получив, для себя уже какие-то выводы сделаете. Так. Ну вот таким вот образом все муниципалитеты, да, в принципе, здесь у нас представлены. Угу. Ну, у меня все. Если будут вопросы, буду рада ответить. Ага. Якутск. Ну вот, конференция. У них 73 записи. 73 записи. Ага. У Неринга 44. Сравнить, наверное, если с населением, то вы, наверное, лидируете, чем Якутск, я думаю. Но по сравнению с контингентом школьников, если будем выводить. Ну, у них 73, да? Да, только город. Так, ЕГЭ, ФТЛ, по-моему, у них даже мы считали отдельно. Так. Ну вот ЕГЭ, вот, например, стоит 4 только записи. ФТЛ стоит, получается, 2 записи. Спасибо большое, Александра Васильевна. Уважаемые коллеги, вот действительно по баллам мы являемся сводящими организациями, да, ну, наш институт является сводящим по рейтингу образовательных организаций. И, конечно, здесь ваши результаты, они будут способствовать тому, чтобы по итогам вот рейтинга у нас же есть дополнительное финансирование на уровне
Министерства образования установлены, да? Поэтому, конечно, вот эти ваши результаты, они влияют и на финансирование ваших образовательных организаций. 100 первых образовательных организаций, которые войдут в перечень сотни лучших образовательных организаций, они получают дополнительные доплаты в размере, ну, там и разные, да, максимум до 15. Здесь в дальнейшем я бы в продолжении нашего круглого стола слово предоставляю Чиросову Михаилу Михайловичу, доктору педагогических наук, биологических наук. Психологию. Так получилось, Ленинградский университет закончил, в котором не было такой системы. Меня вообще-то просили рассказать немножко про Российскую академию наук, юбилейные вещи и про академика Ларионова, но я думаю, это я убежу с этими вещами сложными. Надо сказать, что в Якутии Академия наук уже изначально обращала внимание. И, конечно, это очень важно было оказаться в такой республике и родиться в ней, потому что, на самом деле, буквально с 18 века и начала 20-го Москва уделяла внимание Якутии. Экспедиции, первые исследования, в том числе в то время это было вообще, значит, картирование, это мировой уровень, было определение астрономии, геодезии. Ну, вот эта знаменитая экспедиция, которая определила развитие республики на долгие годы, и возглавляли их известные люди, в том числе президент Академии наук СССР, Ферсман, Комаров и другие, Ольденбург. Ну и немножко вот надо сказать, что так получилась уникальная ситуация, что у нас на территории Якутии находится самая старейшая ячейка академической науки. 115 лет назад, 1 августа 1908 года, было создать бактериологическую лабораторию, которая потом вошла в академическую науку, и она была она была учреждена Столыпиным и финансирована Крафтом. Вот так вышло, что в истории это оказалось очень важно, потому что все-таки мы имеем очень в последнее время интересы к более периоду. Считал, что в царизме все было плохо, хотя Российская академия наук была учреждена еще Петром I, и, соответственно, конечно, то, что у нас такое получилось, это была просто уникальная ситуация, потому что, по сути, история была, когда вот она долго шла, и вот эта вся структура академической науки, она вот таким образом получилась. И сейчас это Федеральный исследовательский научный центр. Здесь есть самостоятельный институт междутоведения, институт геологии алмазов и медицинских наук, но все в основном это все одна большая академическая структура, которая тесно связана с высшим образованием. Ну и вот в данный момент Российская академия наук на территории республики имеет вот такие направления, и объединены, вот ФИЦ объединяет 7 научных институтов, все они имеют разные направления. У нас есть лицензии по аспирантуре. Самая старейшая аспирантура в 1951 году была создана в университете, который появился в 1956 году, чуть попозже, но, в принципе, это очень связанные учреждения, и обмен специалистами научные школы начинались в пединституте, в университете, потом переходили в науку, из науки переходили обратно. Здесь сложно сказать, интеграция очень сильная. Ну и на следующий год вот будет юбилей 300 лет Российской академии наук, 75 лет Якутскому научному центру, и даже 85 лет будет Якутской опорной станции Института сельскохозяйства, который я сейчас возглавляю. И вот мы фактически взаимодействуем через различные структуры со всеми вот этими структурами, которые вы видите. Это для нас ключевые, и это в основном произошло влияние Владимира Петровича Ларионова. В прошлом году 85 лет, конференция носит его имя. И тут, конечно, надо упомянуть, что это было нестандартное решение, когда Владимир Петрович установил мостик между МВТУ и МИБАУНа. Он является выпускником этого высшего технического училища, императорского еще времени, и он внесен в галерею выдающихся выпускников МВТУ. Вот такой, наверное, человека больше нет, который закончил центральный вуз и внесен в галерею, который вместе с Туполевым, Королевым, вот есть наш земляк, Мегин Кангаласский человек, который закончил, родился, это село Ломтака, закончил Мегин Кангаласский улус, район, то есть, в принципе, это якутский Ломоносов.
в какой-то мере, и вот ему 85 лет исполнилось бы, и вот он первый академик РАН из народа Саха, это вы прекрасно знаете, ну и вот его тут немножко биографии. Он закончил Майнскую школу. Я думаю, что для того периода это было, как бы, конечно, одно из передовых, наверное, и всегда было, но все-таки это не городская школа, и в какой-то мере он прошел путь обычного сельского ребенка, единственного ребенка, который вообще выжил в большом числе родившихся в этой семье, и он закончил золотой медалью Мегноконгласский УЛУЗ, очень хорошо учился в ВУЗе, и вот закончил такую специализированную специальность, как технологии машиностроения, и занимался различными вопросами хладостойкости. Ну и вот его славный путь, который он 8 лет был руководителем программы «Шаг в будущее». Я работал под его началом, и он первый председатель совета. Конечно, было очень важно получать от него большой опыт. Горжусь, и что он меня во многом плане подготовил. Так, ну и результатов очень много. Могу сказать, что если бы не Владимир Петрович, как бы наука уделяла школьное образование, наверное, не было. То есть он, в принципе, это собирал президиумы Якутского научного центра, взаимодействовал с вузом, просто приходил, говорил, надо заниматься, и вытаскивал меня, молодого парня, мне не было 30, и говорил, вот его слушайте. Представляете, это было ужасно. Сидят академики, членкоры, он говорит, вот его слушайте, он вам на вас выйдет. Это была достаточно большая ответственность, ну и за 8 лет мы, в принципе, сформировали систему работы, которая сейчас работает. Мы сохранили стендовый тур, хотя был период, когда от него отказались и в Москве, и везде, но только у нас он есть. Но я считаю, что это очень важный методический такой опыт, который вы все получаете. Стендовый тур у нас был и будет. Поэтому, когда вот такой опыт общения, даже местами ксерокопирования, фотографирования, когда вы друг друга растете, быстрее это дрожжи, на которых вы должны делаться. Ну и методология исследования, она, конечно, в ходе общения с экспертами появляется. Вот те замечания, предложения, которые дети воспринимают как критику, на самом деле это только польза для развития. Это, конечно, очень важные вещи. Ну и то, что сейчас в целом наше образование во многом нацелено на некие индикаторы, показатели, очень важно. Я постоянно говорил, будучи председателем общественного совета, что давайте быстрее на рейтинговую систему переходить, потому что никто из вас не хочет быть откалиброван, никто не хочет получить оценку. Вы все отличники, вы все звезды. На самом деле такого не бывает. Всегда что-то какое-нибудь где-то есть. Поэтому нужно равняться на хорошие результаты. Ну и вот здесь было сказано по поводу, чтобы система работала начиная от школы, а еще лучше даже с уровня класса. Когда внутри класса у них система создана, работает. Ну вот могу сейчас отрекламировать еще одну школу, которую мы волей-неволей. Я вообще люблю начинать с нуля, с тех структур, где вообще интересно. Вот 39-я школа, Прометей, создано стены, насыщенные оборудованием, которые запустили детей и учителей набрали. Я считаю, это набрали беспризорников, которые из других школ ушли, отрезались, пришли, и набрали учителей, которые бросили свои школы родные и пришли сюда. Беспризорные учителя. Очень интересная обстановка. Я прихожу и говорю, ребята, вы беспризорных детей взяли и беспризорные учителя. И говорю, как сделать так, чтобы вы быстро нашли друг друга? Я говорю, не знаю, все такие в шоке. Сентябрь, документация. Вот здесь Олег Егорович, герой, который от меня слушал эти какие-то бредовые идеи. Слава богу, что с Олегом мы знакомы, не знаю, кучу лет, и мы нормально можем общаться. Я говорю, Олег, надо вот провести бы это, думайте сами. В результате я сказал, ну давайте начните с низов. И, в принципе, что он сделал? Он провел классный уровень. Они отобрали лучших. Выявили беспризорников, тут же сразу их прикрепили их к педагогам. Методы объединения у них до сих пор еще толком не работают, сформированы. Но волей-неволей надо работать же, потому что в конце года скажут, нифига мы вам дали миллиардное здание, кучу оборудования, и у вас результата 0.
их же просто повесят. Поэтому следующий шаг был это школьный уровень, фильтр. Ну, потом мне говорят, 12 рекомендовано на республику. Я говорю, не знаю, это много, мало. Потом мне Олег говорит, что это 6-й по численности среди городских, не считая ЕГЛ, ФТЛ, у них отдельные квоты. И, соответственно, я говорю, хорошо, нормально. Посмотрим. И он мне сообщает, что на второй тур, а это тоже уровень, прошло 10 человек. Я просто посмотрел процентовку дипломов, сколько осталось и так далее. Но вот я точно уверен, что 60-70% они получат диплом. Просто такой беглый. Это для беспризорных детей и беспризорных учителей это супер результат. И причем я могу сказать, что они, по сути, не беспризорные, это дети, воспитанные всеми вами. И учителя тоже воспитанные вами. Они уже имеют ядро внутри. И, соответственно, когда вот так это формируется вот такая беспризорная школа, то, оказывается, это не так. Вот мы в среднем создали такую систему, по которой можно прийти на голое место и стрельнуть. И, в принципе, у вас у всех такие условия. Просто особенно вот плачут север, туда-сюда. Товарищи, не знаю как, имея в классе 2, 3, 4 ученика, и не дать результат, чтобы они выше, чем города Якутска были, я не верю. Не знаю, вы там можете говорить педагогически запущенные, там, дети, которые с генетическими отклонениями, социально незащищенные группы, но все равно у нас сколько случаев есть социального лифта? В начале 20 века вот бактериологическая лаборатория, там была куча больных тифом, сифилисом и так далее, так далее. И в это время родились дети, которые сделали прорыв якутской интеллигенции в 30-е годы. Они откуда-то не появились же, правильно? Значит, это социальный лифт был. Соответственно, у вас тоже так же. Поэтому, уважаемые, просто если переходить на относительные цифры, это, наверное, будет Арктика местами даже не хуже, чем город Якутск. Я вообще могу сказать, город Якутск по сравнению с возможностями, которые он имеет, это вообще должен быть впереди быть 2-3 раза, чем обычный среднестатистический улус республики. Не знаю как. Может, я не хороший человек, город Якутск ругаю, но в коня кором есть понятие. Я думаю, иногда в улусах, некоторых муниципалитетах, в коня кором лучше, чем в городе Якутске. Поэтому, уважаемые, воспринимайте как угодно, тщательнее надо работать и все. И вот просто, наверное, я накликал на 39-ю школу кучу критики с управления образования, но вот пример. Беспризорная школа собранная. Между прочим, то же самое по первой школе города Якутска было в свое время. Тоже так же. Знаете, где она была? Первая школа. Это сейчас старое здание. И это школа, которая в таком социально не очень регионе. И как-то все, они вышли в неплохом уровне. Посмотрите, ЕГЭ, ОГЭ. Практически единственная школа, которая ОГЭ и ЕГЭ сдает с первого раза. Что-то, видимо, там что-то есть. Изучайте эти технологии. Причем многие школы есть, которые выбирают свою идеологию развития. Нет проектно-исследовательских школ. Есть школы, которые комплексные. Многие есть, которые на олимпиадный уклон делают. РЛИ. Иногда Иван Иванович, я говорил, Иван Иванович, ваша кредо какое? Он говорит, вы олимпиадники, ваша исследовательская работа нам не нужна. Прошло лет 20. Я прихожу, у Ивана Ивановича робототехника, исследовательские работы и так далее. И я говорю, Иван Иванович, вы испортили свою школу, в кавычках. Он смеется, как? Я говорю, вы же стали заниматься ерундой, проектно-исследовательской работой, робототехника, да еще что-то. Да, полушутя говорю. Он говорит, время меняется. Он же философ. Поэтому время меняется, развивайтесь, используйте все и вся. И, конечно, никто не отменял показатели таких по олимпиадам и так далее. И в этом плане, конечно, такой концентрат, который вы имеете, мы имеем в республике, как Малой академии наук, который очень хорошо, активно используют вузы, академическая наука, это благо, великое дело. И она не конкурирует, она не отбирает ваших детей. Она их готовит, и что делает? Обратно отправляет к вам же, чтобы они развивались у вас. Поэтому вот у меня такое пожелание. Я, в принципе, ответил на вопрос, который был в докладе, да?
Поставьте для интереса мой название темы. Академик Ларионов, ну, юбилей. Так, и это где заставка? То надо снять. Вот, ответил же? Информационная среда организации. Почти ответил же, да? Все, она должна создаваться вами. Потому что есть простая поговорка: дело спасения утопающих, дело рук самих утопающих. Поэтому, уважаемые, у вас есть все, если кто думает. Ну, под руководством всех структур, которых есть в республике, наверное, это вполне можно поднять. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Михаил Михайлович. Действительно, вот когда мы, руководители делегации Республики Саха-Якутия, сопровождали детей на всероссийские научно-практические конференции, увидели, что все удивлялись, и мы удивились, что, оказывается, есть субъекты, где исследовательской деятельностью занимаются только 1, 2, 3 ребенка в образовательной организации, там, где тысячами обучающихся. И мы сейчас видим, что в нашей республике мы действительно готовы к реализации, получается, индивидуального учебного курса именно благодаря тем людям, о которых рассказывал Михаил Михайлович, но и сам Михаил Михайлович тоже является основополагающим нескольких вот этих событийных мероприятий, которые действительно дают толчок в системе образования нашей республики. Это научно-практическая конференция с Малой академией наук, да, которые на высоком уровне проводят. И вот последнее, вот это тоже МПИТ, моя профессия IT. И, конечно, хотелось бы выразить Михаилу Михайловичу благодарность, да. Спасибо вам большое за вашу деятельность, Михаил Михайлович. И сейчас, уважаемые коллеги, мы прервемся на 20-минутный перерыв. И в 15:50, ровно в 15:50, мы ознакомимся с опытом образовательных организаций, да, ведущих. Но я бы хотел заинтересовать вас, уважаемые коллеги, я был поражен то, что на каком уровне, например, поставлена работа в Актемском лицее в 10 и 11 классах, и какой там уровень научно-исследовательской деятельности в 10 и 11 классах, какой там уровень профильной математики в 10 и 11, и все это совмещено. И необходимо этот опыт тоже прослушать нам всем. И инженерно-технический лицей 24 у всех на устах. И я думаю, что мы все заинтересованы в том, чтобы изучить, просмотреть ваш опыт в организации исследовательской деятельности. Ну и, конечно, сегодня много прозвучало Якутский городской лицей тоже. И здесь мы тоже опыт работы тех образовательных организаций послушаем. А сейчас мы прерываемся на 20-минутный перерыв. Уважаемые коллеги, пока презентация моя в поиске, я, наверное, начну. Спасибо, Мария Прокопьевна. Вот как раз вы очень хорошо отметили именно методические особенности организации проектной деятельности. Нам, наверное, повезло, что с нами всегда был наш уважаемый Михаил Ефимович, и в 2006 году он нас познакомил с одной замечательной школой, физико-техническим лицеем, физико-технической школой имени, в то время ИОФИ было, сейчас эта школа носит имя Нобелевского лауреата Жареса Ивановича Алферова. И как раз вот именно в их образовательной программе была обязательная защита курсовых работ десятиклассниками. И изучив это, мы внедрили в нашу образовательную программу. И с 2007 года это вошло как обязательная курсовая работа для учащихся 10 классов. И также Мария Прокопьевна права. Вот именно если вдруг случайно в 10 классе мы от детей будем требовать курсовую работу, проектную работу, конечно, дети не будут готовы. И поэтому обязательно здесь интеграция. Вот я хотела бы прямо зачитать то, что было у нас написано в 2009 году в нашей концепции развития. Актемский лицей в первой четверти 21 века. И прямо радуюсь, что все слово в слово
с современными требованиями к проектной деятельности. Вот именно компетентностный подход, направленный на обретение обучающимся умения добывать знания и применять их в решении учебных задач и в практической жизни. Как раз это функциональная грамотность. Ценностный подход, именно способствующий формированию таких ценностей, как любовь к родине, труду, знаниям и природе, заложенные в символике нашего лицея. Здесь у нас на первой странице, на первом слайде был представлен герб нашего лицея, который олицетворяет культ знаний, культ матери, культ природы и культ труда. Исследовательский подход, направленный на формирование у лицеистов культуры поисково-проектной и исследовательской деятельности. Информационный подход, предполагающий активное использование новых информационных технологий, дистанционных форм обучения и внедрение IT-технологий в учебно-воспитательный процесс. И деятельностный подход, предполагающий приоритет продуктивных видов деятельности, где учеба представляет собой сочетание процесса познания с созданием продукта творческой деятельности. И в соответствии с нашей концепцией развития мы работаем по приобщению обучающихся, по формированию вот именно исследовательских компетенций проектной деятельности. Целевые ориентиры организации внеурочной деятельности. Это повышение учебной мотивации на основе построения логики деятельности, имеющей личностный смысл для ученика. Только в том случае для ученика это будет значимо. И вывод ученика на собственный уровень развития через индивидуальный тем работы над проектом. Вот как раз Мария Прокопьевна отметила, что в классе детей, и поэтому, конечно, нужно вот именно учитывать уровень развития каждого ученика. И при этом, конечно, вот именно тоже в 2009 году мы уже начали говорить об индивидуальном образовательном маршруте. И, конечно, не все дети становятся лауреатами или победителями республиканских, всероссийских международных конференций. И вот здесь уже вступает вот именно программа работы с одаренными детьми. Так, и, конечно, вот именно обязательно как развитие субъектности. Именно формирование в каждом ученике способности и желания влиять на свою жизнь. То есть именно ученик, он должен действовать, а не быть задействованным. Определять, а не быть привлеченным. И принимать ответственность за собственный выбор и за собственные решения, а не принимать выбор других. Вот именно эти ценности, эти подходы мы стараемся учитывать при организации проектной деятельности. Здесь перед вами учебный план. Вот именно наш учебный план, который мы сами разрабатывали, и в цветном варианте это учебный план по обновленным ФГОС. И тут надо отметить, что у нас такой сильных отличий нет. И какие же нормативно-правовые документы мы используем? На республиканском уровне, конечно, это стратегия социально-экономического развития. На муниципальном уровне это директивы педагогических конгрессов. И на уровне НОЦ, на уровне школы, это концепция развития. Так, здесь перед вами учебный план медико-технологического профиля. И какие же критерии эффективности вот именно организации внеурочной деятельности? Это получается вот именно критерий результативности, критерий вовлеченности и критерий возможностей, и также критерий качественной оценки. Здесь перед вами вот учебный план внеурочной деятельности в начальных классах. Здесь мы видим вот общеинтеллектуальное направление. Вот именно я исследователь по 0,5 часов с 1 класса.
Так, теперь дальше идем с 5 класса. Это также продолжается, уже идет вот именно интеллектуальное направление стрим-образования. Здесь мы также называем вот именно будущий выбор профильного образования, и поэтому вот как раз биология у нас есть, и также информатика и физика. Так, 8-9 классов у нас программа профильного обучения реализуется с 8 класса. Инженерно-техническое направление здесь, это получается вот именно общеинтеллектуальное, это уже получается предметная алгебра, но уже повышенный уровень, физика и программирование. Дальше идем. Это медико-технологическое. Здесь по проекту «Точка роста» биология, химия, шаг в медицину и так далее. Да? И следует отметить, что вот именно тоже, опять-таки, у нас выступление с Марией Прокопьевной в унисон проходит, да? Вот именно результат будет таким качественным, если идет все в интеграции урочной и внеурочной деятельности. Наверное, повезло, да, не во всех школах есть школьные технопарки. Парная деятельность – это не только через часы учебных дисциплин, да, и не только часы внеурочной деятельности, но и через кружковую деятельность. Межпредметные связи, интеграция вот именно урочной и внеурочной деятельности и обязательный подход – это конвергентный. Вот как раз вот именно функциональные знания в интеграции с проектной деятельностью дают очень хорошие результаты. И, конечно, на их основе выстраивается индивидуальный образовательный маршрут ученика. Здесь вы видите вот именно как учебные предметы дальше идут, как реализуется, вот именно как они строят основу, фундамент для внеурочной и кружковой деятельности. Да. Так. И как же все это реализуется? Конечно, все имеет значение. И расписание на модульное расписание, и, конечно, вот именно модульное расписание позволяет все это реализовать очень даже системно. И, конечно, всегда нам наш уважаемый Михаил Ефимович всегда говорит, чтобы мы учились у лучших. И поэтому мы с 2006 года системно выстраиваем наше образовательное партнерство. Это аэрокосмический лицей имени Кондратюка города Новосибирска, физико-техническая школа имени Жариса Ивановича Алферова Санкт-Петербурга. Это и МГТУ имени Баумана, и конкретные специалисты. Наверное, лицей 24 вы прекрасно знаете Татьяну Александровну Ювентин. Мы с ней тоже очень плотно работаем, и она у нас курирует вот как раз медико-технологическое направление. И именно благодаря ей у нас с прошлого года реализуется весенняя школа для учащихся 10 класса, медико-технологического класса с посещением всех медицинских вузов Москвы и также с посещением вот именно тех инновационных предприятий, которые работают в этой сфере. У нас вот как раз инженерно-техническое образование. Я попрошу свою коллегу Ирину Ивановну и продолжить после меня, да. И вот Ирина Ивановна у нас классный руководитель 11 IT-класса и также руководитель образовательного трека инженерное программирование. И она, вот ее трек очень хорошо работает вот именно по направлению изучения, внедрения искусственного интеллекта. И искусственный интеллект у нас преподается в режиме онлайн. Это Эрнесто Евгений Санчес Шайда, аспирант университета Хайфа, Израиль. Но не бойтесь, это наш соотечественник. Если прогуглите, найдете про него, вот как раз он в 13 лет поступил по результатам конференции «Шаг в будущее» в МГТУ имени Баумана.
Он является автором 5 международных патентов, и вот как раз модуль искусственный интеллект он ведет. И вот как раз-то очень интересно отметить, что благодаря Эрнесто Санчес у нас очень хорошо выстраивается конвергентный подход. Если учителя математики, физики, информатики, они работали как бы разрозненно, то именно сейчас мы уже 2-й год работаем в интеграции в одном классе, потому что для того, чтобы перейти на проектную деятельность, вот именно эти знания служат фундаментом. Так, дальше идем. Ну, по географии участников, участия наших лицеистов в научно-практической конференции не буду останавливаться, да. Именно вот сейчас мы, если раньше каждый ученик, если он выполнял проектную работу, то он именно исходя из собственных интересов. Если ученик даже вот инженерно-технического класса мог выполнить проектную работу в области филологии и так далее, то сейчас мы 2-й год, нет, уже 3-й год, да, 3-й год стараемся выдерживать именно профильность обучения. И хочу попросить свою коллегу Ирину Ивановну дополнить, вот именно как раз она является классовым руководителем, который вот именно курирует часы проектной деятельности, и также является руководителем образовательного трека инженерное программирование. И еще вот именно ее дети принимают активное участие в конференции «Шаг в будущее». Всем здравствуйте. Так, ну, выходит, в дополнение Елены Петровны скажу, как вообще в интеграции мы работаем. Вот выходит, сейчас мы знаем, что технологическое внедрение во всех сферах идет очень интенсивно, и это, конечно, дает свой вектор направления выбора каких-то будущих профессий. И сейчас очень актуальным становятся уже такие профессии, которые стоят уже в стыке междисциплинарных специальностей, такие как биофизика, технологическое предпринимательство, искусственный интеллект. И сейчас уже на этапе вообще всероссийского, масштаба, если говорить, здесь сейчас уже открыты такие профессии, которые новые отрасли, новые специальности и так далее. И выходит перед нами, перед педагогами, сейчас очень стоит такая задача, очень высокая на самом деле. Мы должны подготовить таких специалистов, которые умеют в команде, знают не только вот эти вот технологические 3D-моделирования, там, программирование, такие узкие специальности, а на самом деле сейчас, в будущем и даже сейчас уже актуально такие, которые очень хорошо знают такие фундаментальные прикладные предметы, которые, например, скажем, выходят физической, то есть мы должны, в моем понимании, мы должны подготовить таких специалистов, которые умеют, например, физическое явление переводить в математическое моделирование, а математическое моделирование переводить в язык компьютера. То есть какую-то информацию они должны уметь переводить через призму образования. И для этого нужна как раз-таки интегрированная командная работа педагогов, не единоличная. Там выходит не только один педагог занимается с одним учеником, да, и наоборот, или же с какой-то один педагог занимается с одной командой и так далее, а наоборот, целая команда специалистов занимается вот конкретно какими-то с детьми. Выходит, в этом плане мы работаем, и вот выходит 2-й год или 3-й год, вот перед нами, педагогами, поставили задачу
как раз-таки работать в направлении, ну, с классом IT. Выходит, у нас с 10 класса выходят профильные классы по IT-направлению и медико-технологическому направлению. И по медико-технологическому IT-классу вот как раз-таки я классный руководитель, курирую свой класс. В моем классе учатся 11 учеников. И выходит у всех, вообще в программе имеется 3 трека. Дети сами в неурочную деятельность, свое направление выбирают. Направление. У нас здесь 3 трека, такие как инженерное программирование, разработка мобильных приложений и разработка компьютерных игр. И вот один трек, который называется инженерное программирование, как раз-таки веду я. И как мы в интеграции здесь работаем. Выходит, здесь на самом деле очень объемная работа, действительно, для того, чтобы каждый ребенок занимался индивидуальным проектом, и надо же знать, что он хочет. Да? Надо как-то найти такие темы, которые по душе ребенку. И выходит, да, вот здесь нам очень повезло, что вы действительно структура вообще взаимодействия нашего лицея, есть очень хорошие партнеры, которые в этом направлении нам очень помогают. Например, вот по программе, если мы хотим, вот ранее я сказала, что мы пытаемся интегрировать такие темы, которые переводят физические явления на язык компьютера, да? И вот как раз-таки мы выбираем такие темы с педагогами в интеграции. Это, например, учитель физики, учитель математики, учитель информатики. Мы собираемся, и выходит, мы выбираем такие точки соприкосновения, по которым основным разделом, по которым надо будет показать вот детям. Ну, да, выходит опережающее обучение. Здесь выходит у нас полное погружение, углубление по определенным темам выходит. Например, скажем, по схемотехнике, например, я скажу, там у нас по физике электрические сыпи изучаются, да, и вот выходит так, по математике, как мы можем вот это вот явление перевести на язык компьютера. Выходит, для этого нам нужно изучить какие-то методы, в данном случае это решение задач таких электрических цепей, это выходит из правила Кирхофа. После этого правила Кирхофа мы решаем эту задачу, например, методом Крамера. И вот этот вот метод Крамера, он очень активно используется в программировании, например. В вопросах уже идет вот сузивание темы. Потом идет вот как раз-таки использование этой темы уже в оптимизации. А оптимизация, конечно же, это искусственный интеллект. Вот таким вот образом, цепочка за цепочкой, вот тема за темой, вот так вот из маленькой вот такой вот темы разработки какой-то электрической схемы мы попытаемся найти такие темы, соприкасающиеся, и вот как по спирали вот бережно здесь работает. Это будет в конце дети вот защищают свои работы, дипломные работы, индивидуальные проекты. Конечно, некоторые проекты выходят на всероссийский этап. В прошлом году 2 моих выпускников вот инженерного программирования стали выпускниками, то есть имеется в виду, стали студентами МГТУ имени Баумана и МПГУ. И выходит сегодня вот по направлению нашего трека, вот на этом году у меня, например, 4 учеников, они тоже сегодня участвовали, и они уже как преемственность идет, эти выпускники, они уже дают консультацию моим детям уже на этот год.
То есть здесь идет полное взаимодействие друг с другом, полная интеграция, интенсивная. И выходит здесь не только выходит интеграция предметников и так далее, здесь идет и еще одна особенность, это выходит дистанционно-очное обучение. Здесь, конечно, дистанционное обучение имеет обратную сторону медали, да? Конечно, все не любят дистанционное обучение, но есть положительные моменты, такие как мы можем использовать этот инструмент как выход к узким специалистам. Это, например, мы с помощью дистанционного обучения как раз-таки интегрируем например, с нашими педагогами, партнерами. Вот. Что еще можно добавить? Конечно, дистанционно-очное обучение, оно, конечно, специфическое, имеет свои особенности, не всегда бывают положительные моменты, конечно, есть отрицательные, но всегда надо держать все в контроле. Ну все, если есть вопросы, я с удовольствием отвечу. Тут еще Ирина Ивановна, огромное спасибо. И как раз дальнейшее развитие именно проектной работы у нас выход на дипломную работу. И наши выпускники получают специальность тоже в области IT. Огромное спасибо. Вопросы будут. Думаю, вопросы будут после выступления всех спикеров. И микрофон я передаю Инессе Владимировне Шредер. Это учитель математику информационно-технологического лицея имени Варшавского, номер 24 города Якутска. Из опыта реализации курса «Индивидуальный проект», думаю, Инесса Владимировна, видели, да, мониторинг ГИР, и сегодня она поделится своим опытом, как они вышли на такие хорошие, высокие показатели. Всем добрый день, уважаемые коллеги. Мария Прокопьевна всегда хочет, чтобы я была, наверное, в Якутске. Я из Нерингря, да, информационно-технологический лицей. Очень приятно. Обожаю всех педагогов. И сразу хочу поддержать Марину Петровну, которая рассказывала небольшую историю. Михаил Михайлович тоже рассказывал небольшую историю, как это все зарождалось, Чиросов. И у нас в лицее это тоже все зарождалось. Сегодня я услышала слова Михаила Михайловича в адрес новой школы. Мы примерно были в той же ситуации. Нам первые дни, это был далекий 2008 год, нам было так обидно, когда он говорил: вы тут как эти серые мыши, ничего не делаете. Мы постарались воплотить. Он говорит: давайте, двигайте идеи, не бойтесь, доверяйте детям. И когда нам, казалось, представляли очень умные вещи, тогда исследовательские работы, проекты, он говорит: вы что, реферат написали, вы книжку прочитали? Все, это нас, конечно, задело, и это одно из основополагающих зернышек с точки зрения биологии, которое дало рост той проектно-исследовательской деятельности в нашем лицее. Также впервые, когда наши ребята попали, пройдя муниципальный этап, на региональную республиканскую конференцию. Сначала региональная была, по муниципальному почему-то называлась, а здесь называлась она именно республиканская конференция, которую возглавлял, по-моему, фонд возрождения Баргары, да? Правильно? Да. И впервые наши дети приезжали на форум «Ленский край», где было также зарождение Малой академии наук, где мы очень приятно встречали с Ефимовичем Николаевым, и который тоже говорил, самая главная мысль, которую он произносил: главное, дети, это наше будущее. В них надо вкладываться интеллектуально. И мы, конечно, разрабатывали программы. Наш директор Жилин Сергей Михайлович всегда слышит. Он как-то идет на шаг вперед, вкладывается в программы у нас и по робототехнике, и по интеллектуальному развитию.
И сейчас у нас работает и Кванториум, всегда поддерживает эти идеи, идет вперед. Что является главной проблемой? После того, как мы проводим большой анализ, пока можно не переключать, да? Анализ внешнего запроса, потребностей, но это всегда при любых образовательных стандартах на любом этапе идет анализ внешнего запроса. Конечно, тут же формулируются целевые установки, конечные, достижимые, диагностируемые, разрабатываются критерии достижения целей, мотивация обязательно субъектов деятельности на результат и процесс деятельности. И тут мы задаем вопрос, так важно ли и значимо побеждать на различных конференциях? Ведь побеждают единицы, это те звезды, которые двигают науку вперед. А у нас-то очень много таких детей, которые должны действительно стать нашей опорой, нашим будущим, и их тоже надо развивать. И развивать их не только интеллектуально. И вот тут родилась проектная деятельность. Она была у нас за счет не в образовательной программе, да, а за счет лицейского компонента. Помните, да, такой был момент? За счет лицейского компонента у нас в каждом классе велась проектная деятельность. Но что было трудным, когда мы вводили? Трудно было, конечно, с кадрами. И в первую очередь, конечно, успех нужно было устанавливать перед учителями, чтобы учителя были успешными. То есть это что предполагает наличие учителя совокупности творческих способностей, качеств, исследовательских умений, среди которых важное место занимает инициативность, активность. Не надо стесняться признавать свои ошибки и, конечно, высоко поднимать свои какие-то достижения и успешные. Должно быть глубокое внимание и наблюдательность. Вот я сейчас то, что произношу, что касается учителя, мы это в совокупности с детьми прям произносим и этим же делимся. Иногда приводим себя в пример. Посмотри, а я вот это прочитал, а посмотри, я вот это исследовал, а у меня вот здесь получился такой сертификат. Я каждый раз, как только прохожу курсы при ИРО и ПК, спасибо Марине Ивановне Баишевой, регулярно мотивирует на прохождение курсов, потому что дети должны видеть, насколько мы повышаем свою квалификацию, как мы даем мастер-классы. Вот. И, конечно, они заражаются этой мотивацией, независимо. Они говорят, вот зачем вы это делаете? Вроде, как думаешь, уже возраст, все, можно уже уходить и на пенсию. Нет. Надо каждый раз заражать своим участием детей. Это наибольшая точка мотивации для наших ребят. Но постоянная систематическая работа по самосовершенствованию. Что важно еще для детей? Внимание каждому ученику. Мы каждый раз говорим. Ведь о любви можно не говорить, а можно подтвердить это делами. Уделить внимание. Каждый ребенок, он настолько интересен, он настолько оригинален, он каждый в своем предмете настолько может быть творческим. Поинтересоваться. Вот я, например, не знаю рэп-группы современные, а ребенок знает. А как он может исследование? А он может провести исследование всех песен, которых они поют, всех речитативов, которые они следуют. А почему они эти слова произносят? Непонятно. Это ли не успех ученика? Один одарен в танцах, другой одарен в исследовании истории. Как трепетно относятся ребята, когда они изучают историю родного края. Ведь неинтересно было просто читать книги. Мы же ушли от этого, когда появилось вдруг клиповое мышление, да? Неинтересно даже на сайте посмотреть. А когда они начали по истории, вот у них поручение. Создайте игру, проект. Нам надо изучить историю родного края. Найдите наиболее интересные темы. На сегодня игровые моменты, как укрупнение дидактических единиц, плюс исследование истории родного края, плюс исследование героев Великой Отечественной войны. У нас одна из девушек вчера на стендовой защите представляла, Скачко Ксения, представляла работу игровую. К сожалению, мы не угадали, в какую попасть секцию. Но ничего, мы продолжим, она не расстраивается, член Малой Академии Наук, она будет продолжать с этой работой, как великолепно представлена история родного края, как она представила этого стрелка, известного якутского во время Великой
Отечественной войны. И дети заинтересовались, ведь сегодня эта тема актуальна. Об этом можно говорить бесконечно много. Она все равно, выступая вчера на стендовой защите, но не прошедшая сегодня, она считает, что она успешна. Она очень много получила лайков, общественного наблюдения, причем с разных школ. Как великолепно, вот Михаил Михайлович сказал, как-то у нас отменяли стендовую защиту. Ни в коем случае нельзя отменять, ведь дети общаются. Они вчера приобрели столько друзей, они узнали столько нового. Это ли не успех ученика? Это успех. Ну и, конечно, мы должны не навредить, заметьте, помочь в раскрытии творческой индивидуальности личности ребенка. Верить в каждого ребенка – это принцип нашего лицея. Найти в нем ту самую изюминку, которая его красит, не бояться рисковать и обязательно им доверять. То есть мы выходим за пределы нормативной деятельности, тонко улавливаем преимущества и недостатки педагогических нововведений. Ведь учителя чаще всего жалуются на то, что столько нововведений, который мы получили сами в образовании, мы можем его приукрасить и подвести под новое. Даже тот же искусственный интеллект не разовьется никогда, пока мы не знаем фундаментальных и не имеем фундаментальных знаний. И мы учителя, и наши дети. Согласны? Ну, продолжим. Очень можно много говорить, бесконечно рассказывать. Успех – это достижение чего-то нового. Одна из важнейших в успехе деятельности, что дети своим интеллектом, своими проектами учатся зарабатывать. Это у нас тоже многие лицеисты умеют. Я попрошу техник, будьте любезны, следующий слайд. Но вот с чего мы начинали. В 2007-2008 году у нас появилось общество «Интеллект 21 век», занятия в котором мы перевели во внеурочную деятельность. В 10-11 у нас обязательно ведется индивидуальный проект. Этим занимается Деминов Сергей Иванович, самый опытный сегодня наш коллега, который и разрабатывает программу с дополнением. За основу, конечно, все, что соответствует федеральному стандарту, но свои фишечки мы все-таки, конечно, вносим. Здесь есть ссылка на сайт, презентация будет опубликована, можно сейчас не фотографировать, на сайт нашего лицея, где вы можете прочитать, познакомиться и с программами, и с различными положениями, и все, что пишет о нас СМИ, о наших достижениях. И это, чем больше это укрупняется, конечно, заражается все больше и больше детей. Но нельзя равняться только на тех, кто побеждает на республиканских и научных конференциях. Еще раз повторю, есть у нас много ребят, которые делают маленькие мини-проекты. И мы вот в этих группах и на уроках иногда даем первые 5-10 минут или в конце урока мы обязательно даем возможность выступить любому желающему ученику. Вот приходит ученик и говорит, а я нашел там интересный мультик «Эврика». И он рассказывает суть этого мультика. Его могут не знать, хотя многие смотрели, да? Он рассказал, все, заинтересовались, пошли дальше. Ну, с чего мы начинали? Мы проводили мероприятия, конкурсы проектов, конференции от лицейского до международного уровня. Тематика круглых столов. Мы тоже любим проводить круглые столы, где решаем актуальные вопросы методической составляющей руководства исследовательской деятельностью, обучающихся и преподавателей и так далее. Нашими главными партнерами в городе Нерюнгри, конечно, являются преподаватели кафедры математики, информатики Технического института филиала СВФУ, преподаватели медицинского технологического колледжа ЮЭТК. Сейчас известный колледж тоже с новым оборудованием. У нас сейчас идет, так скажем, реклама среднеспециального образования. И вы знаете, даже ученики, которые обучаются на 4-5, вроде, казалось бы, умные, могут сдавать великолепный ЕГЭ и идти в институт, они идут в этот не значим получать именно такое образование. Это будущие инженера. И в большей части, конечно, в нашем лицее развивается именно те предметы. Предметы развиваются все. Все дети находят себе место. Но наиболее сильные – это математика, информатика, физика и робототехника, наш конек. Хочу показать немножко результатов. Вот, ребят, чего мы достигли успеха. Можно следующий слайд, пожалуйста? Вот смотрите, вот у нас действительные члены Малой академии наук Республики Саха-Якутия.
Да, начиная с 2016 года мы уже достигли таких результатов. Здесь 22 человека в списке, но вы видите, некоторые по 3-4 раза уже становились членами Малой академии наук. Это большой успех. Эти ребята поступили в ведущие вузы Российской Федерации. Многие после выступления со своими исследовательскими проектами и развития проектов поступили и продолжают в вузах курсовые работы, и уже об одном из них вот я хочу даже на одном остановиться. Быков Вадим, который сейчас учится в Москве, он уже там организовал какую-то группу интеллектуальную, они уже связываются с нами на продолжение. Богданов Роман, который, простите, чуть-чуть похвастаюсь, мой выпускник 2018 года, да, он был тоже членом Академии наук, разрабатывал и Wi-Fi антенну, которая имеет свой патент, вернулся сейчас и преподает в нашем лицее робототехнику. Это самое главное, когда дети возвращаются и продолжают, и своим примером, опять же, показывают свою работу. Но также члены-корреспонденты Малой академии наук Республики Саха-Якутия, вот уже и 23-й год, вообще с 2016 по 23 год всего становились действительными членами 22 ученика, членами-корреспондентами 13 учеников, некоторые из них неоднократно. Очень много звезд. Я говорю еще раз, если вы зайдете на сайт лицея, вы увидите СМИ о нас. Но одно из значимых международному Рижик Владислав Александрович, он стал победителем «Шага в будущем» в 2021 году. Абсолютное первенство, лучшее оригинальное решение социально значимой проблемы. Социально значимой проблемы. Это важно. То есть это то, что нас окружают эти люди и все действия и так далее. Ну и в 23-м году, вот тут ниже фотография Быков Вадим с красной ленточкой, да, победитель. Его друг, вот они в команде, школьники-победители, которые получили возможность поступить в лучшие вузы в России в рамках целевого обучения. Целевое обучение, то есть это и стипендия, и проезд, и так далее. Это их успех, это постоянный успех. И на них, конечно, равняются другие. Все хотят их превзойти. А мы еще и девизом запускаем на уроках. Каждый ученик должен превзойти своего учителя. Простая, легкая поговорка. И они стараются это сделать. Я дальше хочу... Вот они, наши 3 товарища. Значит, слева направо Скорик Роман, который сегодня тоже выступал. Может быть, вы вчера его увидели. У него такой же фон с великолепной работой. Ученик 11 класса. Посередине Быков Вадим, который организует команду. Вот есть такие дети иногда, которые могут организовать именно команду, что-то закрутить. И Зеленский Данил. И с кем, на кого они равняются? Буквально вот вчера мы с ними созванивались, и Роман сказал, и Вадим, они равняются на учеников Международной арктической школы. Они все знакомы между собой, особенно те, которые связаны с IT, это вообще с ними... Хочешь узнать... Да, хочешь узнать что-нибудь новое, что происходит в арктической школе или в республиканском лицее-интернате? Да, они тебе все расскажут. Обратись к этим ребятам. Ну и, конечно, ребята, которые учатся в специализированном учебно-научном центре СФФУ, ну и мы тоже составляем конкуренцию. И приятно, что вот эта здоровая конкуренция и развитие коммуникативных способностей ребят, конечно, радует опять же, на рост к успеху. Вот еще один момент хотелось бы обратить внимание, интересно. Вот это из работы Скорика Романа. Просто хочу показать. Смотрите, у этого ребенка, да, что они сделали? К юбилею Мечтл Майнинга, да, Якутугаль, они взяли и все предприятия, например, Джибарики Хайнский разрез, Кангаласский разрез, Якутскую рудную компанию, они сами предприятия преобразили в лица. Это сделано на компьютерах с помощью специальной программы. Вот как бы выглядел разрез, вот справа в углу. Кангаласский разрез выглядит именно так. Понимаете, вот история родного края, это какая-то специальная для изображений, используя произведения и полотна великих художников. Вчера он представлял, как представить весь наш
центр, где проходит конференция стендовой защиты, он превратил в подсолнуховое поле как у Леонардо да Винчи. Как это красиво выглядело, кто захочет посмотреть, посмотрите на сайте. В общем, говорить об успехах можно много, но каждый ребенок должен быть успешным и достигать своих результатов, даже создавая проекты для своего собственного дома. Спасибо за внимание. Спасибо, Инесса Владимировна. Действительно, цифры впечатляющие. Так. И разрешите микрофон передать следующему выступающему. Это Уйгурова Лениана Евгеньевна, учитель Якутского городского лицея. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Сегодня вашему вниманию представляю опыт Якутского городского лицея именно по изучению курса «Индивидуальный проект». Якутский городской лицей был основан в 1991 году, и сегодня как раз вспомнила свои школьные годы. Помню, как, будучи ученицей Верхнеуральской республиканской гимназии, мы всей делегацией приезжали сюда на конференцию, да, и сейчас, встретив своих земляков, очень рада и очень горда тем, что являюсь теперь руководителем учеников и, значит, своей школы, да, и, значит, вот эта вот стендовая защита, это именно такая особенность конференции «Шаг в будущее», которая привлекает нас всех. И как будто на праздник приходишь. Действительно, это так после Нового года, да, встречаемся все 9 января традиционно уже который год, и смотрим стенды, значит, такие интересные и хорошие, да. Итак, значит, Якутский городской лицей является базовой школой Российской академии наук. Следующий слайд, пожалуйста. И индивидуально, да, потому что, значит, являюсь тьютором по работе с одаренными детьми. Проходила курсы повышения квалификации тьюторства, и этот предмет дали мне. И, значит, у нас этот предмет ведется как внеурочка в 8 классах и называется «Основы исследовательской деятельности», и в 10 классах как учебный предмет «Индивидуальный проект». В 8 классе, в отличие от 10 класса, идет, значит, как свободный выбор темы. То есть каждый ученик, 8-классник, должен выбрать себе тему, любую. А в 10 классе уже как бы ограничивается профилем. То есть тема должна совпадать профилем класса. И, значит, работа с одаренными детьми у нас, значит, реализуется по таким направлениям. Во-первых, это участие и подготовка, значит, к СОЖ, Всероссийской олимпиаде школьников. Во-вторых, это перечневые олимпиады. В-третьих, «Шаг в будущее» конференция, да. И в-четвертых, это конкурсы и мероприятия, которые не вошли в перечень, но которые проводятся университетами Российской Федерации. И, значит, здесь можно вернуть тот слайд? Ага, здесь, значит, мы с вами видим, что реализация этого проекта идет по, значит, таким как бы направлениям. У нас есть, значит, научное общество учащихся, то есть это общество, которое проводит мониторинг по классам. Есть, значит, в это общество входят по одному представителю из каждого класса. Также у нас есть научное общество родителей. То есть нам очень хорошо помогают наши родители-ученые. Проводят разные мастер-классы, лекции. Разработан проект, именно программа, согласно которому в месяц должна быть обязательно лекция ученого. И, значит, здесь, пользуясь случаем, хочу сказать большое спасибо Михаилу Михайловичу Чиросову, который является нашим большим другом, всегда помогает, отправляет нам молодых ученых и отдельные хорошие такие советы, да. И вот общество родителей тоже очень хорошо нам помогает, потому что их у нас вообще по всей школе родителей ученых 24. И меняются по классам, и поэтому каждый месяц одна лекция в классе, да, получается. Также дистанционная поддержка – это наши выпускники, которые достигли, которые пишут курсовые работы, которые пишут дипломные работы, которые постоянно находятся на связи. Это студенты ведущих вузов Российской Федерации. Следующий слайд, пожалуйста. Нет, до этого.
И, значит, так, ну ладно, пусть это стоит. Итак, значит, основы исследовательской деятельности — это в 8 классах у нас есть, да, 1 час в неделю. И, наверное, в каждой школе проводится школьная конференция. У нас тоже есть, да, научно-практическая конференция школьная «Шаг в науку» у нас называется, и проводим мы в конце марта. Эта конференция — допуск к экзамену. 8 классы, у которых есть предмет основы исследовательской деятельности, сдают творческий экзамен в конце учебного года. И вот школьная конференция — это допуск к этому экзамену. Таким образом, здесь, значит, учителя-предметники не только оценивают содержание работы, да, но видят, кто из детей может, ну, хорошо выступает, заинтересован и так далее. Дальше, значит, потом в конце учебного года 8-классники все сдают, как я говорила ранее, творческий экзамен. Этот курс, индивидуальный проект, продолжается в 10 классе. Следующий слайд, пожалуйста. Здесь, значит, тоже, как во всех школах, 1 час в неделю. И, как говорили коллеги, у меня, например, как у учителя индивидуального проекта, нет возможности руководить над всеми проектами, потому что у нас 3 класса, и в каждом классе по 27 учеников. И тут мы очень хорошо работаем с учителями-предметниками. В начале учебного года у нас, например, проводится анкета, мониторинг, да? Кто, значит, по какому предмету, по какому направлению хочет написать свою работу, индивидуальную работу. И тут идет как бы с учителями, предметниками, с родителями, учеными, также с Домом научной коллаборации Соломонова имени, да, очень хорошо сотрудничаем. И, конечно же, в этом нам помогает Сибирское отделение Российской академии наук Михаил Михайлович. Так, и, значит, в конце 10 класса сдают наши ребята экзамен. Экзамен защита исследовательской проектной работы. Также, значит, как бонус, да, для того, чтобы привлечь наших учеников к участию, значит, есть такой у нас бонус, да. Любое призовое место, независимо от того, диплом это 3-й степени или лауреат, освобождает с отметкой «отлично» от этого экзамена. Это очень хорошо привлекает и интересует детей, потому что, чтобы освободиться от этого экзамена и получить хорошую отметку, они как бы... И, значит, потом получают рекомендации. То есть рекомендации к участию на следующий учебный год, получается, да, в региональных, городских, всероссийских и международных конференциях. Очень отрадно, что прошлогодний дипломант 1-й степени добавил в папку индивидуальных достижений при поступлении в СПбГУ, Санкт-Петербургский государственный университет, 2 балла. И эти 2 балла помогли поступить ему на бюджет.